Привет, Эльмира. Привет. Ну как прошел твой день? Была в библиотеке, потом побежала на волонтерскую работу. А что это за работа? Мы помогаем ухаживать за пожилыми людьми в доме престарелых. В доме престарелых? Не понимаю, зачем тебе это нужно? Ведь это занимает уйму времени. Теперь мне стало ясно, почему ты опоздала. Но ведь это же одинокие люди. О них забыли все, даже собственные дети. Ну а ты-то тут при чем? Я хочу хоть как-то им помочь. Да ты готова променять меня на работу в доме престарелых? Замечательно. Пойми, Руслан. Да что тут понимать, все ясно. Извини, мне нужно идти. Руслан. Извините, не подскажете, где тут поблизости столовая? Есть, только в следующем квартале. Но она уже закрылась. Опа. Здрасте. Ты еще кто такие? Пойдем, объясню. Руслан, да ты с ума сошел? А если их милиция разыскивает? Они у тебя приют нашли. Просто им нужно было где-то переночевать. А у меня есть такая возможность. Как я мог им отказать? Ну мы же договорились. Да иди ты.